Всем привет, дорогие друзья! В нашем сегодняшнем видео Toyota Celica. У нее случилась такая проблема, что утром выходишь на улицу, начинаешь заводить автомобиль, он заводится и двигатель стучит. Стучат распредвалы, то есть он сухой сверху. Масло не успевает подать с масляного поддона наверх, и он секунду-две вот так вот он со стуками работает. Проблема вся в забитом маслоприемнике, который находится в поддоне. Купили мы фильтр масляный, заменим фильтр. Масло там недавно меняли, там не знаю, насколько оно сейчас грязное, но по-любому уже грязное. Ну, снимем поддон, помоем маслоприемник, заменим фильтр, все проблемы уйдут 100%. Ну, конечно, только приехали на ней сюда, я не знаю, сейчас застучить, не застучить, стоит она только 10 минут, наверное. Может быть и застучить, сейчас попробую, заведу и покажу. Но по утрам она сильно стучит. Итак, для того, чтобы снять поддон, вот он наш поддон, умятыш, кто-то сел хорошо. Вот они, гайки, болты, вот так вот в круг идут. И вон туда под лыжу залазит, лыжу мы трогать не будем. Где-то у нас масло сочится, я смотрю. Это сальник коленчатого вала, который со стороны коробки коренной. Ну, это коробку снимать будем. Мы скоро снимать коробку все равно будем. Смотрите дальше наше видео, как мы коробку снимем, отремонтируем здесь. И вот он, фильтр масляный. Сейчас мы этим займемся. Все, откручиваем еще под ключик на 10. Не, сначала сольем масло. Вот, сливная пробка, забыл. Сейчас сливаем масло, мы его заливать обратно будем, как я говорил. Ключиком на 14 откручиваем пробку сливную. Включим фильтр. Не. Сейчас мы подождем, когда масло сольется, потом подставим сюда и открутим его. До усрачки тянуть не надо. Чуть-чуть подтянули, хватит. Сразу включим новый фильтр, чтобы на горб масло не капало. До усрачки тоже тянуть не надо. Там уплотнительная резинка для этого стоит. Так, я ослабляю все их вручную. Потом уже пистолет одену, чтобы просто их открутить и не сорвать ничего. А те два болтика мы трещоткой не подлезем. Вот такую вот загибушку берем и откручиваем. Здесь только рожковый подходит. Тот загибушка, он упирается в маховик и наискос идет, его жрать начинает. Так, теперь нужно отклеить поддон. Он крепится на герметике. Прокладки тут никакой не должно быть. Они потому что все на герметике. И самое главное, вот мы сейчас отвертку будем сгонять, не погнуть поддон. Если погнете поддон, то потом в этих местах будет утекать. И потихоньку так круговую шевелим его. Ё-моё. Мотор изнутри грязный. Даже не грязноватый, а грязный. Все, вынимаем его. Вот наш маслоприемник. Откручиваем 2 гаечки на 10. И вот третий болт.
Он там весь грязный изнутри. Вон сколько грязи. Здесь еще, я бы сказал, не сильно грязно, а там дальше внутри там просто все в мусоре. Все, моем маслоприемник, ставим на место и собираем. Стружка, герметик, что там только нету. Это мы сейчас сжатым воздухом все. Сейчас промываем, сжатым воздухом все выдуваем. Итак, короче, у нас был гнутый поддон. Прям очень сильно гнутый вот в этом месте, где у него как раз таки этот маслоприемник ставится. То есть маслоприемник у нас так это в жопе так стоял, как в морде. Вот так вот он был прикручен. Ну и примерно он до самого-самого низа практически. И он был загнутый. Тем самым он закрывал всос масла. То есть масло поступало меньше. Ну, как бы двигателю, конечно, хватало, но мало было. Плюс к тому же, как показывали, там вот это вот все было забито. Чистая сторона была только вот то, что открытое. Это было чисто. Остальное было полностью все забито. А всос масла идет у нас вот в этом вот месте. То есть вот это вот место у нас полностью оно было забито. То есть поддон сняли не зря. Это масло мы решили не заливать. Сраку такое масло, это, блин, сейчас опять маслоприемник застрем. Сейчас нам привезут новое масло. А мы пока пойдем очистим сам двигатель, куда прилегает поддон, и обезжирим. Это мы уже помыли, почистили все бензином. Все красиво, осталось обезжирить и ставить поддон на место. Так, итак, ну и, наверное, сейчас с шатунных этих, фу, блин, шатунов снимем вкладыши и посмотрим их состояние. Не задрало там ничего, когда было масляное голодание. Так, вкладыши я тут не вижу. Съела уже его, наверное. Вот и наш вкладыш. Тихо надо. Да, вкладыши порепанные. Смотрим коленвал. На коленвале задиров нету. Поэтому мы заменим вкладыши ему. Тут прям уже скол. Да. Ну скоро это. Кирдык на капиталку намотаться можно. Короче, мы есть не будем на ней сейчас пока. Пока вкладыши не купим, не заменим. Сейчас посмотрим, стандарт или росточка. Стандарт. Все, покупаем стандартные вкладыши и устанавливаем их на место. А это пока ставим обратно, чтобы хотя бы до дома доехать. А то еще на капиталку намотаемся так. Так, все, маслоприемник поставили. Сейчас обезжириваем вот эту поверхность. Мы ее почистили уже. Тут кое-где масло опять подтекло. Обезжиривать будем прямо перед тем, как уже нанесем герметик на поддон. Обезжириваем, сразу вывешиваем.
Протягиваем на второй круг. Первый круг слегка подтягивается, а второй круг уже посильнее. Главное не обломать головки болтов. Все, поддон протянут. Там, короче, обычная солярка, даже запах соляра обычный. Можно было не покупать промывку, а солярки бахнуть туда и промыть. Это как она отмывает его, ё-моё. Она как новая стала. Все, заводим, тарабаним минут 5-10. Ну, 10 обычно. Минут 10, 5-го. 5-10, 5-го. Все, сливаем промывку. Вот она, по максимуму. Сейчас заведем, погреем, потом еще раз проверим. Потому что масло распределится по всему мотору. Движок начал мягче работать, на промывке вообще жестко работал. Может быть и не стоит вообще эти промывки заливать, потому что ну, галимая соляра. Ну, на этом моторе мы скоро вкладыши будем менять. Кому интересно, как это меняется, не шатуны пока заменим. Смотрите дальше наше видео. Так что, кому понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, ставим лайки, пишем комментарии, колокольчики за ним. Всем пока! Наши Жигули лишь ведро с болтами, а для нас Росгос, автопром ВАЗ. Тут тазы валят, газ пол рубит бас.